идет с будуна страшного, просто через лес идет. Плохо ему, неимоверно. И вдруг, Мошек, поцелуй меня, я стану прекрасной принцессой, знаешь? Он смотрит, сидит лягушка, это квакает. Он говорит, все, бросаю пить. Хорош, все, хорош. Она поцелует, это правда, это никакая нет. Он думает, господи, никто не видит, значит, ну что делать? Берет, руки так трясутся, и противная жаба, он так... Раз, и она прекрасной становится, принцесса такая, стоит посреди леса, обнаженная. Прыг на него, как пошла его кочегарить, на пне, возле пня, там, еще, в ромашках, в землянике, блин. Он аж с ума сошел. Сидят такие, отдыхают. Он говорит, классно тебе? Он говорит, вообще пипец. Он говорит, аж протрезвел. Говорит, женись на мне. Он говорит, пошла ты нахуй. Он говорит, женись, мужик, будет каждый день такая история. Он говорит, да не хочу она, женись на мне. Такая в него уцепилась, трясет, пожалуйста, женись на мне. Он, да не хочу, женись, уже бороться начинает. Он думает, да ты что со мной происходит? Бах ей в табло, она через пень, блин, и опять в жабу превратилась, да. Он подходит, наклоняется, берет. Прикольная хуйня.